характеристики лидера домашней группы. Первое. Я хочу, во-первых, сказать, это правда, что для того, чтобы чтобы вести домашнюю группу и еще успешно вести ее, надо быть либо самопожертвованным человеком, надо саможертвоваться. Это однозначно. Без самопожертвования не будет, никто не пойдет на это, потому что действительно быть лидером домашней группы – это жертва. Это что? Жертва. Потому что никто за это нам не платит, мы не обязаны ничего делать, поэтому это я снимаю шапку вам. Точно таким же образом, как вы должны мне тоже снимать шапку. Не только за то, что это мое призвание, а за то, что я тоже делаю, то, что я тоже не должен, не обязательно должен делать. Давайте просто признаем факт, его фактом, что действительно это жертва. И у кого еще нет группы своей, то еще не набрал, не ведет группу. Вот. И ничего страшного. И на вас, указать на вас пальцем никто не имеет права. Только, единственное, хотим только поощрять вас, чтобы вы пошли на эту жертву. Потому что, друзья мои, поверьте мне, эта жертва стоящая жертва. Эта жертва необходимая жертва. И эта жертва дает потом самоотдачу намного больше, чем то, что мы тратили. Первое, что я считаю, что нужно понять и нужно знать лидеру домашней группы или характеристика, это то, что человек, который будет вести группы и будет успешный в этом деле, это человек большого или глубокого разумения любви Божией. Кто со мной согласен? Это идти на эту жертву, идти на то, чтобы начинать вести домашнюю группу каждую неделю, за них молиться, за них бегать, за ними бегать, за них заботиться, сопли с них вытирать. Это надо кое-что понять. И, братья и сестры, давайте не только будем делать вещи автоматическими. Бог прости нас. Господи, помилуй нам, что мы порой идем на какие-то дела только потому, что сказано. Господи, помилуй нас. Вы не должны это делать, потому что я прошу или я сказал. Вы не должны это делать, потому что ваш пастор это сказал. У вас должно быть личное откровение о любви Бога. Братья и сестры, если бы вы поняли, какая его любовь, насколько она велика, насколько она широка, насколько она высота, ее ширина, глубина. Братья и сестры, вы бы пошли до конца мира. Вы бы лишь на печь, чтобы только кого-то спасать. Вы бы сделали что угодно. Вы бы отрезали себе руку и ногу, лишь бы кого-то спасать и кому-то помочь. Если есть истинное и глубокое понимание любви Божьей. Потому что любовь Божья превыше всего. Бог так настолько возлюбил нас с вами, что Он пошел отдать свою собственную жизнь. Отдать жизнь только чтобы донести до меня, что меня любит. Не то, что руку отрезал, не то, что на печь лег, не то, что что-то потерял, не то, что время потерял, не то, что пожертвовал какой-то деньги или время, или энергию. Он жизнь, самый дорогой, что есть человек. Братья и сестры, если сам Бог идет на такую жертву, что Он свою жизнь отдает и жертвует, лишь бы меня спасти. Поймите, друзья, что может быть слишком много для меня жертвовать, чтобы кто-то тоже был спасен. Но что может быть слишком? Если меня, получается, что если я это не делаю, я такой же, как тому должнику, который был прощен, а сам не мог переступить себя, свою эгоизм, чтобы другому помочь, чтобы другого простить. Если Бог за меня отдал жизнь, мне уже не все равно, что мне отдать,
чтобы отодному помочь, отодному спасти. Понимание любви Божьей. Даже не то, что он нарушил, кого члены моей домашней группы, или мои соседи нарушили, или плаки, пускай будут плакими. Я это делаю из-за него, из-за Бога. И в главном плане, из-за его любви, я понимаю, что он для меня сделал. Из-за его любви ко мне, из-за его любви ко всем. Просто потому что я не достоин, я не заслуживаю ничего. А он пришел и оказал его любовь мне. Я буду рисковать репутацию, пускай надо мной смеются, пускай прокуратура гонится за мной, пускай что угодно, пускай Верховный Совет обсуждает мою тему обо мне и так далее. Мне все равно, я уже слишком поздно, я уже слишком близко, слишком много понял, насколько он для меня сделал, насколько я его люблю. Итак, чтобы идти на эту жертву, быть лидером, надо понять любовь Божию. Братья, вы это делаете не для церкви, вы это делаете не для пастора, вы это делаете даже не для своего служения. Вы это делаете прежде всего, чтобы просто поблагодарить ему, что просто дать ему знать: Господь, я ценю твою жертву для меня, я ценю твою любовь ко мне. Я ценю твою любовь. Пускай Бог вам даст это все понимание Божьей любви. Вот в этой курсе, этой книге, за эти 3 месяца вам надо читать определенные книги. Может быть, там написано, я не знаю, написано здесь. И вот одни из этих, которые вы должны читать, это мою книгу «Царство любви». И вторая книга про любви, как «Все побеждающая любовь». Я стану на колено. Даже если вы уже читали эту книгу, прочтите еще раз. Это помимо того, что если вы не прочтите, вы все равно диплом не возьмете, потому что вы должны конспект делать. Но помимо конспекта, давайте забудем об этих всех вещах. Просто ради себя. Ради того, чтобы понять это Божью любовь. Все побеждающая любовь называется первая. И вторая царство любви. Я написал их. Просто глотайте их и конспектируйте их. Если вы поймете просто любовь Божью, вам уже ничего не страшно в этой жизни. И не страшно даже найти время там, где его нет. Если вам просчитать для себя же, сколько времени вы тратите на телевизор или на разговоры с соседями, с друзьями, с знакомыми, то это больше, чем всего остального. Поэтому, когда любовь Божья превысит этого всего, мы всегда найдем время. Под пунктом, это первый пункт, понимание Божьей любви. Но под этим пунктом, человек, который понимает Божью любовь, это человек жертвенный. Человек не может понять Божью любовь, чтобы не жертвовать. Не может. Потому что любовь Божья сама есть жертва. Ибо так возлюбил Бог мир, что Он отдал. Ты что-то кому-то даешь? Ты что-то кому-то жертвуешь? Если ты не жертвуешь никому ничего, ты не ходишь в любви. По крайней мере, не любви Божьей. Спросите у любого мужа или любой жены. Сама понятие совместной жизни, брак, семья, есть жертва. Нет любви. Если мы с вами живем только для себя, для меня, моей жены, моей семьи, и я не жертвую дополнительно ничего кому-то, кроме меня, кроме моей семьи, я еще не понял Божью любовь. Дай Бог нам понимание. Ради Бога, что Он жертвовал собой для меня, я жертвую собой ради других, которые ко мне не имеют ни родственные связи, ни близкие ко мне. Просто для Христа я это делаю. Я это делаю для Него. И жертвую что-то свое, время и так далее, возможности ради этих людей. Но есть в этом преимущество. Тот, кто жертвует что-то для кого-то, приобретает то, на что он жертвует. Непонятно вам? Если вы можете жертвовать что-то
винашинайте тут же приобретать. Невозможно, чтобы человек жертвовал и не выигрывал. Допустим, Иисус пожертвовал собою на мир. Он отдал свою жизнь, да? Бог возлюбил мир, то он отдал жизнь, сына своего единородного. Но если бы он не пожертвовал, он бы не приобрел. Он пожертвовал собою и тут же приобрел весь мир. Если бы он не пошел умереть за нас, как мы бы служили ему сегодня, то есть как тот, кто жертвует, тот и приобретает. Это духовный мир, это духовный принцип. Пишите, это принцип. Тот, кто жертвует, тот обязательно рано или поздно пожнет. То есть приобретет что-то. Допустим, когда я влюбился в мою жену, принцессу, ой-ой-ой, я по 3 часа разговаривал по телефону. Я был готов тратить все, что у меня было. Но я мотался туда-сюда, ездил это самое. Жертвовал собой. Вы знаете, что я приобрел? Принцессу. Жену приобрел. Жертвовал на нее. И приобрел ее. Почему мы живем в семье? Матери, что вы делаете, когда вы воспитываете детей? Жертвуете, буквально для них жертвуете. Но вы также радуетесь их успехами, что это ваши дети. Вы приобретаете от них, от того, что это ваши дети. Это приобретение. Дети – это приобретение для вас. Окей, вы поняли, да? Это принцип. Под пунктом. Второй подпункт. Любовь – это жертва, это первое. Второе, любовь – это наша вообще-то с вами натура. Любовь – это натура наша. Любовь – это что? Наше естество. Натура наша, естество наше. Что это обозначает? Братья и сестры, и поверьте мне на слово. Поверьте мне на слово. Что значит натура? Это обозначает, друзья, что если я не живу по любви, если это мое естество, моя натура, и если я не так живу, значит где-то что-то я лишаюсь чем-то. Я где-то что-то страдаю. Я где-то что-то мне будет не хватать в жизни. Что-то обязательно будет вам не хватать в жизни. Потому что, если это ваше естество, допустим, это естество рыба бить в воде. Если рыба перестанет бить в воде, она начинает умереть. То же самое для нас. Это естество птицы летать. Но иногда мы храним птицы, где в этой клетке. Но птицы, которые находятся в клетке, она никак не может быть счастлива. Братья и сестры, ну как мне вам это донести? Ну поверьте мне, но это правда. Бог есть любовь. И Он создал нас по образу и подобию своему. Значит, мы кто? Любовь. Значит, любовь это что? Наша природа. Естество. И если мы есть любовь, мы созданы по любви, следовательно, мы должны жить только и законом любви. И если мы не живем законом любви, что-то будет нам не хватать навсегда, как той птице в клетке. Всегда нам чего-то будет не хватать. Всегда нам постоянно чего-то будет не хватать. Ты будешь чувствовать какие-то неудовлетворенность внутренней. Ты будешь... Вы записываете же эту проповедь, да? Аудио и видео. Да? Очень хорошо. Вам надо приобрести и слушать эту кассету по 10 раз. Потому что что-то будет не хватать вам. Вы не будете, вы будете думать, что это потому что у меня семьи нет, или это потому что у меня нету радости мужа или семьи, или это потому что у меня нету работы, или потому что денег нет. Нет! Естество ваше не оправдывает тебя. Вот почему. Потому что написано в Римлянам 5:5, что Он распространил его любовь под сердце наше, ради чего? Чтобы мы жили по любви. То есть набирать домашние группы 12, это проявление моего естества.
Служить другому человеку, но помогать другим, любить их, принимать их мой дом, помогать им возрастать в Боге, это всего лишь проявление моего я. Кто из вас заметил, что когда вы рассказываете людям о Боге, свидетельствуете им или молитесь за них, что вам где-то хорошо становится после этого, приятно, как-то радость, как-то... Потому что вы исполняете свое естество. Это то же самое, что птица летит. То есть он начинается на кайф от этого получить. Когда вы живете в любви, когда вы практически любите. Группа 12. Знаете, меня обвиняют что угодно. Вы считаете, пойдите в интернет, вы увидите. Что пастор Sunday делает группа 12, потому что это мульти, как называется, группы какие-то. Ну, мульти, не секты. Ну, торгов МВ и так далее. Что это мульти... Да, что это сетевой маркетинг, и это Sunday хочет... Между прочим, тогда, если так уже до этого, да, что человек, который придумал сетевой маркетинг, верующий, он тоже из Библии взял, между прочим. Чтобы вы поняли. Служить людям, это просто помощь нам реализоваться. Это помощь, это структура, которую Бог дает нам 12. Это, чтобы каждый член церкви имел 12 под собой. Каждый член. То есть ты не только получаешь как паразит, ты еще и отдаешь, имея возможность давать. Ты даешь тем, которые непосредственно возле тебя. Класс, каждый может кому-то послужить. Каждый может кому-то послужить. Вот это справедливо. Это не эгоцентричное, это не эгоистическое. Это исполнение закона любви, который приносит огромное удовлетворение. Окей, следующее. Следующее. Любовь никогда не эгоцентричная. Если вы видите люди, которые эгоцентричны в церкви, пастория, служители и так далее, значит, они своего ищут, которые не ходят в любви, которые не дают людям страсти, состояться, не понимают других людей, значит, они своего ищут. И Бога в этом далеко от этого. Это просто любовь не эгоцентрична. Само понятие любви значит не эгоцентрична. Что такое любовь? Любовь – это самоотдача. А когда ты эгоцентричен, ты очень себе только брать. Любовь не эгоцентрична. Потому что эгоцентричный человек, или как еще говорить по-русски, эгоист, или еще есть другое слово. Короче, эгоист, самолюбимый человек, да, он самолюбимый, он себя только и любит. Что это значит? Он ничего не делает, если ничего там, в этом нет для него. Если в этом ничего нет для него, это, выгоду, да, если ничего там нет для него, он не заинтересован. Он ищет своего выгоду. Братья и сестры, любовь – это не любовь. Любовь на самом... И давайте я доскажу то, что я говорю. Когда человек эгоцентричен и только принимает, а не отдает, то это ведет только к одному. Это приведет к самоуничтожению, саморазложению. Когда человек только принимает и не отдает, притчи 11, 23, 24 говорит, что один раздает щедро и еще что? Прибавляется. Вы что, не знаете специально? Один раздает щедро и к нему прибавляется. А другой что делает? Собирает сверх меры и что? И худеет, и беднеет. Потому что эгоцентризм, эгоизм приводит только к самоуничтожению, саморазложению. Оно беднеет, ты будешь уменьшаться. То есть ты думаешь, что наоборот, когда я беру только для себя, я буду умножаться, не будет побольше. Нет! Духовный закон, Рав говорит. Ты приобретаешь, думаешь, что ты приобретаешь, больше для тебя. Братья, когда мы не служим людям в церкви,
Сколько бы откровений пастор Sunday бы не принес, сколько бы откровений бы ваши пасторы не делились, вы не будете видеть реальные плоды хождения в церковь. Вы будете видеть, я хожу в церковь, я слышу все проповеди, я делаю все, но нету плодов в моей жизни, чего нету результатов. А потому что ты не ходишь в эту любовь, ты не отдаешь то, что ты получаешь. Получается, ты только получаешь, ты как эгоцентричный, ты только берешь. А тот, кто только берет и не отдает, приведет к самоуничтожению и саморазложению. Принимать и не давать приводит только к само... Допустим, пример. Есть река, которая только стоит на месте, не течет, принимает, да, и само не течет, не вытекает, не дальше. Что начинает происходить с этой рекой? Начинает воняться. Почему начинает смердить и воняться? Потому что испорчено. То есть оно уничтожается само. Вот, то, что мы говорили. Братья и сестры, если вы получаете проповеди, помазания, самые лучшие вещи, тут же навязайте на себе, наталкивайте себе, чтобы тут же находить людей в течение той недели, чтобы кому-то давать. Пока вы это не будете делать, а потом вы даже не поймете, как все, ничего уже вам не интересно, это уже вам не дает, это уже ничего вам не дает просто. Мысли какие-то начинают дурацкие приходить к вам, какие-то греховные вещи начинают писать. Почему? Потому что вы не пускаете в использование то богатство, которое вы получаете. Когда человек не использует, не отдает то, что он получает, это приводит к саморазложению. Окей. Второй пункт. Это все первый пункт, то, что я вам говорил. Любовь. Человек, который имеет большое понимание любви, может быть лидером домашней группы. Братья и сестры, я молю, чтобы ваши глаза открывались. Чтобы Бог вам открыл сердце. Просто понять любви Божьей. И ради этой любви идти на то, чтобы помогать другим людям. И вы не пожалеете об этом. Кто-нибудь слышит меня? Следующий пункт. Кто может быть лидером домашней группы? Согласно Евангелию от Иоанна, 15 глава, 1 по 5 стихи. Кто помнит, что там написано? Отец мой самый виноградный, я самый. И всякая ветвь, не приносящая плода, отсекаешь. Alright. Пишите себе. Люди, которые идут на то, чтобы идти, набирать группу и стать лидером домашней группы, и действительно посвятить себя этому, может только человек, который понимает, что если я не приношу плод, в этом царстве нельзя пребывать. То есть нельзя пребывать или остаться в этом царстве человеку, не приносящий плод. Я это перевидел, братья и сестры, но я это перевидел. Я знаю люди, которые занимали позицию, даже помощники пастора, но которые просто, послушайте меня сейчас, потому что есть такие же помощники сегодня, которые только занимают место, выполняют задачи, но уже на самом деле плод не приносят. Они поступали, потом начинают грешить и вообще отпадают от Бога. Ты не можешь остаться в царстве, ты можешь еще иметь погоны. Может быть, никто тебя не замешает, что ты ничего не делаешь. Но ты сам знаешь, что ты ничего не делаешь. И Бог видит, что ты уже не приносишь плод. И Бог начинает устраивать, и дьявол начинает устраивать такие вещи, что этот человек потеряет эту должность, этот человек падает, этот человек вообще отступает в мир. И ничего нельзя делать, чтобы его вернуть. Потому что ты не выполняешь. Это элементарная истина. Братья и сестры, сколько вы знаете людей, кто, может быть, когда-то даже вас привел в церковь. Но как только что они их похолодели и перестали агрессивно приносить на постоянном основе, как это было раньше, плоды, тут же они уже отпали уже давно от Бога. Братья, поверьте мне, если вы ходите даже в эту церковь, а эта церковь одна из самых лучших церквей в мире. Вы можете ходить в самую лучшую, который лучше, чем эта церковь, вы можете ходить в самую лучшую церковь в мире. Но если вы туда будете ходить и не приносить плоды,
гарантирую вам, что не то, что вы не останетесь только в этой церкви, но другие могут перейти с одной церкви в другую. Это не то. Это значит, они еще полезные. Но я говорю о том, что ты даже не то, что перейдешь в другую церковь, ты даже не сможешь нигде не остаться. Ты не сможешь остаться вообще в церкви. Главнейшее и важнейшее условие, друзья мои, оставаться в Царстве Божьем, чтобы здесь укорениться, чтобы потом пойти видеться с Иисусом Христом и встретиться лицо к Нему, это только приносить постоянно плода. Не приносит плода на постоянном основании, ты иссякаешься. Это Бог уже сказал. Он не может изменить самому себе. Он не может изменить свой принцип. Он не может изменить свое, это самое. Он не может пойти против своего слова. Это просто слово. Поэтому, осознавая это, мы, конечно, идем и набираем группы. Не потому что мы из-за страха или что, а потому что я хочу приносить плод. Ибо, принося плода, каждый мой плод, который я приношу Богу, она радует его сердце. И я хочу его обрадовать каждый раз. Я хочу его просто обрадовать, как ребенок каждый раз. Кому хорошо, когда ваш ребенок просто радует вас? Кому хорошо, когда ваши дети радуют вас? Я хочу его радовать. Дай Бог, чтобы наша церковь была наполнена такими людьми, которые хотят радовать сердце Бога, сердце Отца. И единственный, как мы можем его порадовать, он уже нам сказал, приносить плода каждый раз. И слушайте меня, да? Следующий, третий пункт. Человек, который может быть лидером домашней группы, это человек, который точно понимает предназначение его даров. Потому что каждый из нас имеет дары, таланты, потенциалы и так далее. И некоторые из нас мы только бьем себя в груди. А у меня такой дар, а у меня такой дар. Но что толку, если этот дар никому не служит? Ну что толку? Ну что толку? Слушайте еще. Напишите некоторые вещи, которые я скажу сейчас. Никакой дар, потенциал, способность или благословение никогда не даются ради сами себе, то есть ради этих даров или благословения или возможно или способностей. Ради дара самого это никого не, это Бог, это трата. Способность только ради того, чтобы говорить, чтобы хвастаться, у меня такая способность, это тоже трата. Потенциал и благословение. Допустим, Библия говорит, Бог говорил Аврааму: Авраам, я благословлю тебя и сделаю тебя, благословение для чего? Для всех народов. Причина, почему Господь говорит, что благословлю, я благословлю тебя, только чтобы он мог быть благословение кому? Другого народа. Значит, благословение имеет всегда цели. Напишите, дар, потенциал и способности всегда имеет цели. И цель его в том, чтобы принести кому-то. Конечно, это должно прежде всего мне принести благословение. Мне это должно сначала обогащать. Мне это должно сначала делать приятно. Но помимо меня, Бог дает и уже заранее задумываясь о другим, которые это дар и способность должны принести благословение. Допустим, у кого есть оружие, как называется, сирожка или цепочка. У кого есть цепочка хорошая, богатая, такое, разное. Есть у кого-то цепочка? Вот, давай сюда, вот эта девушка, да, иди сюда, бегом. Только сними твою куртку. Только бегом, не ходи так. Помогите ей сюда, ко мне, пожалуйста. Не, принеси его, вот это. Да, не снять, только ниже чуть-чуть, вот так. Заметил, что блестит, это как у нее цепочка, что-то там, камни блестит.
Заметили? Да? Что-то блестит у нее в груди. Так. Останься. Это как пример. Вот эта цепочка и камни, да, или что у нее там. Никак она бы, это сделано красиво, слава Богу, симпатичные камушки или цепочки. Но даже цепочки, и это цепочки, да, называется? Даже цепочка или сережка, или диамант, или разные украшения. Все украшения и цепочка. Представьте себе, что оно сделано так прекрасно, только чтобы лежать. Только чтобы спрятать, только чтобы лежать в тумбочку или шкатулка лежать. Алло, если бы эта цепочка лежала бы у тебя в шкатулке, то я бы не восхищался этой, как я сейчас восхищаюсь. Вы бы не восхищались им, как вы восхищаетесь. Вообще, причина, вообще, зачем вы носите цепочку или сережку? Чтобы выглядели лучше. Если бы они лежали у вас дома, никто бы не восхищался ими. Непонятно вам? Всякий дар, всякая способность, всякий потенциал, всякое самое дано, чтобы оно служило кому-то. Допустим, учитель закончил школу, университет, и стал получить диплом учителя. Если этот учитель или учительница не пойдет в школу учить, кому нужен этот диплом? Сил, дар, способность, диплом или что, все, что Бог тебе позволил иметь. Братья и сестры, слушайте меня сюда. Все, что Бог позволил вам иметь, все, что Бог позволил вам иметь, все, что Бог вам позволил иметь, Он позволил вам только, чтобы вы служили ими. Чтобы вы другим людям давали. Чтобы вы другим людям служили. Дар вам дан, чтобы вы им послужили другим. Вот эта цепочка исполняет свое предназначение сейчас. Эта цепочка исполняет свою судьбу, свою цель. Эта цепочка она исполняет цель, ради чего она создана. И мы с вами дан нам голос, дан нам нога, дан нам Бог, дан нам ноги, дан нам руки, Бог дан нам даже опыт жизни. Кто читал из вас книгу Татьяна Галушка? Ее опыт дан ей, чтобы не служила кому-то. У вас тоже есть такой опыт. У вас тоже есть определенный такой опыт, но у вас катушка или лежит, или где лежит? В шкатулке. В шкатулке у вас опыты лежат. Да, у всех у вас были какие-то опыты в жизни, но они вот как эта цепочка, которая в шкатушке лежит. Тумбочка лежит. Коробка лежит, да, в коробке лежит. То есть это не исполняет те цели, которые Господь. Допустим, представьте себе, что дерево, допустим, яблоня дает яблоко, и никто его никогда не берет кушать. Тогда поэтому Иисус приходит и проклинает такое дерево. Каждое, что вам дано дар, способность, потенциал, оно должно кому-то принести радость. Оно должно кому-то улыбку принести. Оно должно кому-то радость принести. Оно должно, поэтому система 12 была дано нам. Чтобы у меня была возможность до кого-то дотронуться этими уникальными вещами, которые каждому из нас дано уникальные дары. Вы понимаете, что я говорю? Или, допустим, спасибо, дорогая. То здесь, или костюм, у кого есть костюм сегодня здесь? Девушка, красно, иди сюда, ты хорошо выглядишь. Оригинальный такой у тебя одежда. Это то же самое, что
куртка, да, у тебя, или как называется? Пальто. Вот оно такое хорошее пальто, как костюм прямо выглядит. Вот, это то же самое, что вот такое красивое, красное, черное, комбинация искусства, нарисовка и как это комбинация, дизайн, такой интересный дизайн, сделан, и представьте себе, что никто его никогда не увидит, или никто его никогда не купил, и никто его никогда не носил. Зачем оно дано костюме, чтобы был поношенный? Когда ты носишь, вот тогда она приносит радость и счастье. Твой опыт, твой дар, твоя способность, твой потенциал, твои неудачи, твои успехи должны обогащать мир. И для этого, друзья, Бог дал нам систему доминации. Мы не можем ими пренебрегать. Нельзя ими пренебрегать. Вот, допустим, моя сестра здесь, спасибо, дорогая. Здесь сюда. У нее была трагедия в семье. Парень наркоман, который Господь исцелил даже от СПИДа, так жил в семье, у них 3 детей, взял и говорит, ты мне не нравишься. Вот ты стала больше после родов, ты не похудела вовремя, да? Или, короче, у него поехала. Ты ругаешь меня, ты повышаешь. Ну, короче, и ушел из дома. И оставил ее с 3 детьми. А он ездил до того в Польшу миссионером. Они вместе ездили, проповедовали. И вы думаете, что она сначала плакала, а почему-то потом какое-то откровение пришло к ней, возмущалась и начала. Потому что мы говорим, что нет времени, у меня проблем. Она же перестала служить. Есть у меня такая проблема, 3 детей, мужу что, мир, это же позор. Как я могу еще кому-то служить? Как я могу еще кому-то служить? Потому что у многих из вас такая же проблема. У меня никогда нету времени, у меня свои проблемы хватает. Но когда она поехала в Польшу, Бог такое сделал через нее там, что вся Польша сейчас легенду о ней рассказывает. Расскажи нам в 2 словах. Добрый день, дорогая Цариков. Летом был пост пасторский, и приехали из Польши пастыря. И пригласили меня, пойдем, твоя Польша тебя исцелит. И когда я приехала, узнали и с других церквей приехали, а я начала Богу молиться. Господь, я сейчас такая израненная, как я могу ехать и кому-то служить? Я сейчас такая, чтобы мне кто-то послужил и меня утешил. И стояла на коленях, молилась, и Бог ночью открыл Исаию 54 главу с такой глубиной, что я призвал тебя. И я поехала. И когда я приехала туда, с 3 детьми я поехала, то приехали пастыря из других церквей и сказали, нам Бог сказал, чтобы ты служила. У нас для женщин. То слово, которое Бог открыл в Киеве, и я была послушна, я начала служить. И вы знаете, то, что Бог делал, это не я, это делал Бог. Прикоснулся к каждому человеку. Когда я молилась за людей, то есть такое впечатление было, что у меня ладонь покроется волдырями. Исцеления было очень много сразу на месте. То есть Бог, Он верен. Я оставила свои проблемы, я начала служить людям. И вы знаете, когда я это сделала, Бог, я обратила внимание, что Бог исцелил меня, наполнил меня таким миром, который никто не может дать, ни один человек на земле не может дать тот мир, который дает Бог. И когда я приехала в Киев, я не хотела это потерять. Я пришла к своему пастырю Сергею и говорю, я хочу открыть литературное служение, я хочу служить. И вы знаете, в этот момент, когда я сделала шаг в Киеве служить, Бог дал мне дар писать стихи. Бог дал мне дар писать стихи. На сегодняшний момент уже готовится к изданию книга. Я могу прочитать один стих? Бог начал говорить мне через стихи, утешать меня. И это был ответ не только для меня, а для многих людей. Вы даже не представляете себе, когда вы плачете, никогда не позвольте, чтобы слезы закрывали вам глаза. Тогда вы вообще никого не видите и никому не принесете пользу. Но даже когда вы будете плакать от жизненных ударов,
Держите глаза открытыми. Увидите чужую беду. Увидите, кому еще хуже вас. И начните делать шаг им на помощь. И ваши слезы, вашем пещере, не пещере, а вашем горе и долина, в вашем долине вы найдете источники. Она нашла источник. Помазание начало течь через нее. Ее сейчас начинает взывать за исцеление молиться. Жив Господь. Жив Господь. Открылся источник. Она никогда не писала стихи. Она такие стихи сейчас пишет, что пастор ее просит каждое служение читать стихи. Каждое служение. Жив Господь. Жив Господь. Жив Господь. Аллилуйя. Если вы больны, если вы болите, если вам больно, если вам болит где-то, это как раз время вам бежать, кому-то служить. Поверьте это на слово, и Господь подтвердит.